하나님의 말씀 보겠습니다. Посмотрим слово живого Бога. 마태복음 12장 9절에서 21절입니다. Матфея 12, 21. 마태복음 12장 9절에서 21절. Матфея 12, 9, 21. Матфея 12, 9, 21. 마태복음 12장 9절에서 21절까지입니다. Матфея 12, 9, 21. Давайте подниму прямо. Так и больно тяжело будет. 한 목사님은 Давайте давайте прочитаем. Я Я оттуда вошел в синагогу, и вот там был человек, имеющий злую руку, и Иисуса, чтобы обнять его. Можно ли снять субботу? Он же сказал, кто из вас имеет одну овцу, и сказал субботу пойти, и возьмет ее на вес? Кто же лучше человека овцы? Да, можно в субботу делать добро. Когда добро человеку на противную твою, и он начал встречаться добро по твою. Фарисей же, видя, имея совершенно против него, как мне погубить его? Иисус узнал, удалился. И последовало за ним множество народа, и он исцелил всех. Запретило объявлять Господь традиционная часть прорицает, что все отроки, которые я избрал, особенно которого душа моя, положу дух на него и возвестит народу. Не воспрекословит, не возопьет, никто не слышит сам голосом его. Трудно наполненные обереганы, на приличные ясные. Какой не доставит не могут уповать 그는 다투지도 아니하며 드러내지도 아니하리니 아무도 길에서 그 소리를 듣지 못하리라. 상한 갈대를 꺾지 아니하며 꺼져가는 신기를 끄지 아니하리라. 심판하여 이를 때까지 하리니 또한 이방인들이 그의 이름을 바라리라 함을 빌리려 하시니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 예수님의 관심입니다. Сегодняшняя тема проповеди – внимание Иисуса. 예수님의 관심. Внимание Иисуса. 오늘이 내 인생의 최고의 날이었다고 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодняшний день стал наилучшим днем в вашей жизни. 지금 어려움을 당하고 있다고 해도 나중에는 알게 될 것입니다. Даже сейчас у вас есть трудности, но в конце концов, через это время вы поймете, почему были эти трудности. 하나님의 큰 축복의 계획이 있었다는 거예요. Потому что это был большой план, большого благословения для вас. 하나님은 분명히 자기의 계획을 이루십니다. Несомненно, Бог обязательно совершит свой план. 여러분이 복음을 깨닫고 하나님의 계획을 깨닫는 날로부터 모든 응답이 오기 시작할 것입니다. Когда вы должны понимать, что несомненно Бог совершит свой план, и когда Бог будет совершать, вы увидите это. 여러분을 구원하실 자는 하나님이시여 그리스도십니다. Тот, кто спас вас, это Христос, это Бог. 어떤 일이 있어도 하나님의 축복의 계획이 있다는 사실을 알아야 합니다. И поэтому, какие бы ни были проблемы, вы должны знать, что есть благословение для вас. 이 두 가지를 깨닫는 날 우리에게 최고의 날이 될 것입니다. Когда вы поймете эти две вещи, тогда для вас это будет самый наивысший день. 이때부터 많은 응답을 보면서 감사하게 될 И 것입니다. тогда вы сможете получить многие ответы и быть благодарны Богу. 오늘 본문에 보면 바리새인들 이야기가 나옵니다. Если сегодня посмотреть сейчас здесь в Писании, то мы видим фарисеев. 구원받지 못한 자들이 성경을 가지고 있고 교환에 있고 또한 신학과 교단을 지고 관여하고 있습니다. Здесь говорится о том, что люди, которые не познали Евангелие, люди, которые здесь фарисеи, тогда и саддукеи, и сейчас как они спорят с Иисусом. 결정적인 증거가 바리새인들입니다. И фарисеи, которые принимают всегда решения неправильно, говорят всегда важный момент. 더 확실한 증거는 중세교회입니다. Другими словами, это церковь Средневековья. 그러면 이 사람들이 구원을 못 받았냐? 그것은 우리가 알 수 있는 일이 아닙니다. Эти люди не получили спасения, но мы с вами не можем этого знать. 그러나 분명한 사실은 오늘 12장 19절 20절에 보면 이런 말씀이 나옵니다. Но истина в том, что мы должны с вами понимать, что здесь говорится самое главное в 12 главе 9 стиха. 그는 다투지도 아니하며 드러내지도 아니하리니 아무도 길에서 그 소리를 듣지 못하리라. 상한 갈대를 꺾지 아니며 꺼져가는 심지를 끄지 아니하기를 심판하여 이길 때까지 하리니라고 말씀합니다. 19:20. Не воспрекословит, не возопьет, и никто не услышит на улице голоса его. Трости наломленные не переломит, и льня курящего не угасит, доколе не доставит к суду победы. 이건 예수님에 대한 모습을 나타내고 Это 있습니다. говорится об образе Иисуса. 바리새인들은 여기에 반대되는 것을 분명히 했습니다. И фарисеи, вы знаете, что написано, что фарисеи постоянно противостояли Иисусу. 예수님은 다투지도 않고 드러내지도 Но 않으셨어요. написано, что Иисус, он даже не проявлял себя, ни с кем не ругался. 전혀 누군지도 모를 정도로 그때는 아주 연약한 형편에 있었습니다.
И настолько его было положение незаметным, что даже люди думали, что он абсолютно бессильный. 그러나 온 전 세계를 살리신 것입니다. Но именно он тот, который ожелтворил весь этот мир. 그런데 14절에 보십시오. И 14 стих. 바리새인들이 나가서 어떻게 해야 예수를 죽일 거 의논하노라고. Написано, фарисеи совещались, как бы убить Иисуса. 우리는 여기에 자꾸 속습니다. Очень часто мы здесь с вами обманываемся. 언제든지 눈에 보이지 않는 사탄은 복음을 막고 다른 종교를 가지고 우리를 자꾸 속이고 있습니다. Потому что сатана всегда препятствует Евангелию, всегда обманывает нас через то, что мы видим физическими глазами, через плотское. 그래서 영안을 열리시기 И поэтому нам 바랍니다. нужно открыть свои духовные глаза. 지금 아이들도 교회 다니지만 복음을 제대로 모르도록 자꾸 만들어가고 И 있습니다. даже наши дети, они ходят в церковь, но сатана делает, чтобы они не понимали самого главного Евангелия. 이것이 사단의 제1 전략입니다. Это самая первая стратегия сатаны. 좌우정 교회는 다니면서 복음을 제대로 알지 못하게 만듭니다. Для того, чтобы пусть люди ходят в церковь, самое, чтобы они не знали Евангелия. 그래서 전 세계 교회가 있지만 거의 90%가 지금 미자립 교회. И постоянно 90% церквей по всему миру это не самостоятельные церкви, которые не могут сами по себе существовать. 이 복음을 모르면 우리 렘넌트들 지금 여기 앉아 있지만 다 넘어지게 돼요. И потому что если наши дети не будут знать Евангелие, даже наши ремнанты находятся здесь с нами, но они потерпели поражение. 우리 학생들이 이 복음을 제대로 하고 뿌리 내리고 세상에 나가면 반드시 승리하게 돼요. Если же наши дети ухватятся за завет и будут укореняться в нем, тогда в этом мире они будут несомненно иметь победу. 그런데 사탄이 그것만 못하게 합니다. Но сатана делает, чтобы только этого Евангелия мы не могли передать нашим 그 детям. 결정적인 예가 바리새인들입니다. И фарисеи, они постоянно препятствовали таким 이 образом 복음을 Иисусу, 모르도록 자꾸 만들어가. чтобы люди не могли познать Евангелие. 구원을 받았는지 안 받았는지 몰라도 교회 안에 있는 사람들이 자꾸 분쟁, 시기, 갈등 싸움에서 자꾸 싸우고 있어요. Мы не можем сказать, были ли те люди того времени, получили спасение, но сатана делает постоянно так, чтобы даже в одной и той же церкви люди постоянно ругались, мы находились в конфликтах. 저희 교회는 그렇지 않습니다. У нас не так 그런데 церковь. 다른 교회 가보세요. Но посмотрите все другие церкви. 분쟁하고 시기하고 갈등과 싸움 속에 있어요. Люди постоянно друг с другом ругаются, они постоянно завидуют друг другу. 뭐만 모르냐니까 Но что они не 이 знают? 복음만 모르게 합니다. Они не знают самого главного Евангелия. 그래서 이 복음과 구원을 못 받는 사람들이 교회 안에, 교단 안에, 교권 안에, 신학자 안에 너무나 많이 있어요. И поэтому очень много людей, которые не познали на самом деле Евангелие, но они являются семинаристами, они являются пасторами, они являются руководителями церквей и так далее. 물론 교권을 쥐고 있거나 신학하거나 교단을 일을 하는 사람이 구원을 못 받았는 소리는 아닙니다. Конечно, это не о том лишь, что люди, которые управляют церквями, не получили спасения, не о том это речь. 예, 교회사를 보고 성경을 볼 때 구원 못 받은 사람들이 그걸 많이 쥐고 있었다는 것입니다. А важно о том речь, что если посмотреть историю церквей, что многие люди, даже которые не имели никакого отношения к Евангелию, пытались руководить церквями и стояли на высоких постах, руководящих постах. 오늘 한 해로 바리새인들입니다. И, к примеру, это фарисеи. 어떻게 하면 예수를 죽일 거 하라고 고민하고 있다는 거예요. Фарисеи, которые всегда думают, как бы сделать так, чтобы найти такой предлог, чтобы убить Иисуса. 어떻게 하면 복음을 전하지 못하게 할까? Как же сделать, чтобы он не смог проповедовать? 어느 정도로 시비를 걸었는가 오늘 Насколько они 말씀 한번 завидовали, 하고 насколько они 싶어요. пытались найти эти предлоги. Посмотрите, что. 제자들이 밀을 따먹은 것을 가지고 안식일날 밀을 따먹어서 되겠느냐? Мы с вами читали на прошлое воскресенье, когда ученики просто сорвали колосья и съели, то они должны говорить, что они нарушили закон. 우리가 전번주 말씀 봤지 Это 않습니까? было слово прошлого воскресенья. 안식일날 당신의 제자들이 밀을 타작해서 먹어서 되겠느냐? В день субботы, день мира покой, разве можно что-то сделать? Они сорвали колосья и съели. 오늘은 예수님께서 손 마른 자를 고쳤다고 되어 있습니다. А сегодня говорится, что именно в субботу опять-таки Иисус исцелил человека, у которого была высохшая рука. 안식일에 손 마른 자를 고치면 되겠느냐? Они говорят, разве можешь ты исцелить вот такого больного сухой рукой? Почему именно в субботу нельзя так делать? 일일이 율법과 법을 가지고 계속 그렇게 시비 걸고 나옵니다. Другими словами, через законы и через религию они постоянно пытаются сейчас найти предлоги для того, чтобы как-то обвинить Иисуса. 그런데 이 사람들 자세히 보세요. Смотрите внимательно этих людей. 이 사람들이 일부러 그렇게 하는 것이 아닙니다. Не потому, что они специально это делают. 영적인 상태가 그렇습니다. Это их духовное состояние, такое положение. 원래 구원받지 못한 사람은 복음에 관심이 없습니다. Люди, которые не получили спасения, на самом деле, у них нет никакого внимания к Евангелию. 이 사람들이 안식일에 절대 무엇을 못하게 되었는데 왜 안식일날 손 마른 자를 И 고치느냐? на самом деле они даже не понимают, что значит мир и покой, субботний день покоя. Они говорят, почему вы что-то делаете в субботу? 안식일날 절대 무엇을 못하게 됐는데 어떻게 안식일날 밀을 타작해서 되겠느냐? В субботу же ничего нельзя делать. Как вы можете совершить какие-то действия, физические поступки в субботу? 일부러 그런 게 아니라 사명을 가지고 하고 있습니다. Даже не просто они так говорят, но они имеют даже такое предназначение всей своей жизни, чтобы наказывать за это и осуждать. 그런데 여기에 문제가 있다는 것입니다. Но вот в этом заключается проблема. 이 사람들이 사명을 가지고 하고 있는
이것에 문제가 있는 것입니다. Проблема в том, что они даже имеют такое предназначение в своей жизни. Вот это и есть 여기에 проблема. 사단의 속임수와 전략이 То 있다는 есть, другими словами, насколько сатана захватил их, и находятся они в стратегии сатаны. 손 마른 자가 죽어가고 복음 못 받는 데는 관심이 하나도 없습니다. Человек, он умирает, у него высохшая рука, естественно, и все тело начинает теперь у него высыхать. Им нет совсем внимания к этому человеку, чтобы спасти его, чтобы дать ему жизнь. 왜 바리새인들이 이렇게 됐을까요? Почему же фарисеи оказались в такой ситуации, в таком положении? Почему они стали такими? 저는 결론 내리기를요. Если сказать одним словом, 그들은 구원을 받지 못해요. потому что на самом деле они не получили спасения. 구원을 받지 못하면요, 복음과 구원에 아무 관심이 없어요. Если люди не имеют Евангелия, на самом деле, тогда, если люди не получили спасения, тогда они на самом деле, у них нет просто внимания к Евангелию. 구원을 받지 못하고 교회에 다니고 있는 모습입니다. Это люди, которые не получили спасения, просто ходят в церковь. 그래서 여러분이 사단의 전략을 빨리 알아차리시기 바랍니다. И потом нам нужно быстро понять стратегию сатаны. 그런데 예수님은 버림받은 자에게 하나님이 가셨습니다. Но именно тех, кого выбросило это общество, отброс общества, Иисус идет к этим людям. 오늘 손 마른 자를 고쳤다고 되어 있습니다. Здесь написано, что сегодня Он исцелил человека, у которого была сухая рука. 손 마른 자는 무슨 말일까? Что это значит, что у него была одна рука сухая? 뭐 자세히는 제가 모르겠습니다만 아마 불구자든지 중병 걸린 자든지 소아마비가 아닌가 생각합니다. Ну, скорее всего, либо, может быть, он с детства такой родился с рукой, которая вот так вот была в таком состоянии, или, может быть, он заболел потом, или, может быть, у него был инфаркт. Ну, в общем, какая-то причина была, что у него одна рука была абсолютно высохшая. 분명한 사실은 의학적으로 불가능하다는 사실. То есть, другими словами, если сказать, что научно, медицински невозможно его было исцелить никак. Это неизлечимая была болезнь. 지금은 이런 사람들, 이 손 마른 자들, 중병 걸린 자라든지 소아마비는 머리를 써서 지금 일을 할 수가 있습니다. Но на сегодняшний день, допустим, можно как-то использовать этих людей, они могут работать, все-таки как-то можно найти таким людям инвалидам работу какую-то. 근데 이때 당시 예수님의 이 손 마른 자들은 아마 노동력 시대이기 때문에 아무것도 할 수 없을 거라고 Но 생각합니다. в те времена Иисуса Христа это было время, когда люди работали именно физическим трудом, зарабатывали жизнь. Поэтому они не могли, эти люди нигде не могли найти себе работу. 집 안에서든 집 밖에서든 할 수 있는 일들이 아무것도 없었을 То 거예요. есть, другими словами, нигде, ни у себя в семье, допустим, ни где-то в обществе, они не могли найти себе применение. 아마 이 사람들은 답답했을 겁니다. И, скорее всего, эти люди действительно очень сильно страдали из-за этого. 그리고 잠깐 상상해보지만 아마 그들은 틀림없이 가난했을 거라고 생각합니다. И, наверное, мы так можем представить, что, скорее всего, эти люди были бедными, нищими. 손 마른 자가 손을 쓰지 못하니까 많은 불편을 겪었겠죠. Естественно, если человек не может использовать одну руку, то, естественно, у него проблемы из-за этого. 그러니까 이 사람이 지금 해당에 찾아온 것입니다. Но этот человек сейчас пришел и находится здесь, в храме. 그런데 해당에 찾아온 것이 큰 사명을 가지고 찾아온 게 아니라 어떻게 보면 갈 곳이 없어서 찾아온 것 같습니다. Но на самом деле он пришел сюда в храм не из-за того, что у него есть какое-то предложение, а потому что больше некуда идти. 그런데 거기에 예수님이 관심을 가졌다는 Но 것입니다. именно здесь Иисус сейчас имеет внимание именно на этом человеке. 예수님은 항상 해당에 많은 관심을 가지고 계십니다. Иисус всегда очень часто и очень много имел внимания вот к таким церквям. 여기에 우리에게 말할 수 있는 중요한 메시지들이 있습니다. Здесь очень важное слово, которое дается сейчас для нас с вами. 오늘 저와 여러분이 조용히 한번 생각해 보시고요. И давайте мы с вами попробуем задуматься об этом. 우리의 관심이 어디에 있습니까? А на чем же наше с вами внимание? 지금 많은 지도자와 교육자들의 관심이 어디 있습니까? На чем внимание всех руководителей и церквей, руководителей пасторов? 우리 교회 모든 성도들 지금 여러분의 관심이 어디 있습니까? И внимание наших прихожан, ваше внимание на чем? 또한 많은 중직자들 그들의 관심은 정말 어디에 있습니까? И внимание служителей среднего, на чем оно? О чем вы думаете? 분명히 거기에 응답이 옵니다. И вот на чем вы думаете, вы такой получите ответ. 우리의 관심 있는 부분에 응답이 나옵니다. А тут приходит всегда о том, о чем мы с вами думаем. 우리는 기도를 많이 하면 응답받는다고 생각하는데 물론 그렇습니다만은 관심 있는 그 부분에 응답이 오게 되어 있습니다. Мы с вами часто думаем, что мы получаем ответ только тогда, когда мы много молимся о чем-то. Может быть, так оно и есть, но на чем вся жизнь, на чем ваше внимание, вот в этом и заключается ваша жизнь и ответ. 여러분의 관심이 내가 정말 복음 전해야겠다 이렇게 마음을 먹으면 그곳에 문이 열리게 되어 있습니다. Если вы будете иметь желание проповедовать, тогда Бог будет открывать вам эти двери. 그러니까 말과 행동이 중요한 게 아니라 여러분의 관심이 지금 어디에 있느냐가 И 중요합니다. поэтому важно не то, что мы с вами делаем, а важно на самом деле, мы думаем ли об этом, хотим ли мы это делать, проповедовать. 관심이란 것을 우리 한글로 이렇게 풀이하면은요 마음 심자에 연결할 관자에서
내 마음이 어디에 연결되어 있느냐가 Если 관심이에요. написать, скорее, из иероглифов слово «вансим», внимание, то получается, говорится, о том, что наша душа, с чем она связана, с чем она имеет взаимоотношения. 응답은 거기에서 오게 되어 И тогда вы 있습니다. получите такие же ответы. 정말 여러분이 교회를 위해서 관심이 있다면 교회의 응답입니다. Если у вас есть внимание на себя церкви, то вы получите такой ответ. 여러분이 정말 우리는 지금 전도, 선교, 경제 기적을 놓고 관심을 가진다면 그것에 반드시 응답을 Если у 해요. вас есть внимание к миссионерству проповедованию, тогда вы такой получите ответ в своей жизни. 여러분이 거기에 참된 관심이 생길 때 그 여러분의 관심 부분에 반드시 응답을 오늘 언약으로 붙잡으시기 Когда 바랍니다. у вас будет такое внимание, чтобы вы могли ухватиться как за завет, за это ваше 다른 внимание. 것은 전부 거짓말입니다. Потому что все остальное на самом деле 여러분의 является 진짜 ложью. 관심 있는 부분이 어디 있습니까? И поэтому на чем ваше внимание? 예수님의 관심이 손 많은 자에게 있었습니다. Внимание Иисуса было на человека, у которого была высохшая рука. 바리새인들의 관심은 다른 데 У 있었습니다. фарисея было внимание абсолютно на другом. 혹시 누가 실수 하나하나 그 А 부분에 если 관심이 люди 있었어요. сказали, кто же что же совершил неправильно, сделал ошибку или что-то 그리고 неправильно. 자기들이 만들어놓은 그것에 모든 관심을 가지고 있었어요. И их внимание было на том, только что делают они сами, у меня есть законы. 그렇게도 예수를 따라다녔지만 복음을 듣지 못하고 주일날 그 매일 타작해서 되겠느냐. Несмотря на то, что они настолько бегали за Иисусом, но даже не поняли Евангелие, только искали, что же он сделал неправильно, ошибки. 병자가 나서 하나님께 영광 돌리는데 그 부분에는 관심이 없습니다. 어떻게 주일날 그 병자를 고칠 수 있겠느냐. Им совсем не было внимания, что человек исцелился, теперь он не больной. И не было внимания, как же это можно было делать в субботу, когда суббота день отдыха, мира и покоя. 정말 저와 여러분이 진짜 기도응답 받는 데는 간단합니다. И поэтому, если честно говоря, получать ответы на молитву очень просто. 응답 받는 게 어렵다, 전도하는 게 어렵다, 그것은 전부 거짓말입니다. Если вы говорите, что получать ответы на молитву очень сложно, на самом деле это неправда. 여러분이 정말로 복음에 관심이 있으면 그 문이 열리게 되어 있어요. Если у вас есть внимание на Евангелие, тогда двери откроются. 여러분이 정말로 교회에 관심 있으면 교회의 축복의 문이 열리게 되어 있습니다. Если у вас есть внимание на церкви, тогда Бог откроет двери благословения. 여러분이 정말 전도와 선교, 경제에 관심을 가지고 있다면 반드시 그것에 문이 열리게 되어 있습니다. Если у вас есть внимание к миссионерству проповедовать, то Бог откроет двери в это. 그래서 오늘 여러분 진정으로 언약적인 관심을 회복하는 시간 되시길 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я благословляю, чтобы вы могли сегодня молиться за завет, евангельский завет. 첫 번째입니다. 언약적인 관심입니다. Первое это заветное внимание. Чтобы ваше внимание 예수님께서 было 손 바른 자에게 завет. 손을 내밀으라고 했습니다. И Господь сказал человеку, который на такую руку, он сказал, протяни свою руку. 이 한마디에 치유됐다는 사실을 여러 번 달아보시기 바랍니다. И посмотрите, одним словом он сказал, и он получил исцеление. 무슨 말입니까? Что это значит? 요한복음 14장 6절에 10절에 있는 그대로 그는 하나님이십니다. А Иоанна 14, 6, 10 написано, что потому что он есть Бог. 그래서 저와 예수님은 다릅니다. И поэтому мы и Иисус, он отличается. 저는 예수님 그리스도의 종이지만 예수님은 하나님이십니다. Мы являемся его рабами, но он является Богом. 예수님이 결론을 내리셨습니다. И он сделал заключение. 나를 본 자는 아버지를 И он 봤음이니라. сказал, кто видел меня, видел и Отца. 아멘. 하나님이 우리에게 하나님을 보여줄 수 없기 때문에 예수 그리스도를 보내주신 것입니다. Потому что Бог не может явиться людям, когда люди все умрут, поэтому он послал нам во плоти Иисуса Христа. 우리는 절대 하나님을 볼 수가 Мы 없습니다. не можем увидеть Бога с нами глазами. 그래서 예수 그리스도를 보내서 하나님의 모든 것을 알게 И 만들으셨습니다. поэтому он послал нам Иисуса Христа для того, чтобы мы могли все познать. 아멘. 마태복음 16장 13절에 20절 특히 16절에 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니라고 Матвея 하셨습니다. 16, 13, 20 написано, Матвея 16, 16, ты Христос, Сын Бога живого. Аминь. 여러분 인생 복잡하게 살지 마시기 Не 바랍니다. нужно жить такой суетной и такой странной жизнью, когда постоянно возникают какие-то проблемы. 하나님은 살아계시며 그리스도는 하나님의 아들이 Бог на самом деле жив, и Христос является Сыном Бога. Аминь. 그걸로 끝난 것입니다. И тогда все закончилось. 뭘 그리 복잡하게 생각하십니까? Зачем нужно как-то думать так очень сложно из всех своих проблем? 하나님은 살아계시며 그리스도는 하나님의 아들이십니다. Бог живой, и Иисус Христос является Сыном нашего Бога. 아멘. 신앙생활도 복잡하게 할 필요 없습니다. И верующую жизнь тоже не нужно вести так очень сложно думать об этом. 예수는 그리스도시요 나는 하나님의 자녀다. Иисус есть Христос, а я чадо Божье. Аминь. 그걸로 И 끝난다니까요. тогда все проблемы закончились. 아멘. 아멘. 예수는 그리스도시요 나의 주가 되신다. Иисус есть Христос, и Он мой Господь. 아멘.
그걸로 끝나는 거예요. И тогда все проблемы закончились. 나는 귀신 섬기는 우상 자녀가 아니라 하나님의 자녀다. Мы с вами поклоняемся небесам, мы не дети небесам, мы поклоняемся Богу, и Он наш хозяин. 아멘. 그러면 이깁니다. Тогда вы будете иметь победу. 그것이 신앙생활입니다. Это есть верующая жизнь. 정말 신앙생활 복잡하게 하는 사람들 보면 이해를 할 수가 없어요. Люди, которые, когда мы смотрим на людей, которые смотрят на, думая верующая жизнь, что это такая сложная штука. 어디 가서 길 가르쳐 주라고 하면요, 원래 길도 모르는 사람이 굉장히 복잡하게 가르쳐 줍니다. Потому что люди, допустим, когда слышат, вы не знаете, где вот это находится. И те люди, которые не знают, они начинают кругами валить тебе туда сходи, потом туда сходи, еще сюда налево и направо. И, в общем, так и не знают, не могут объяснить дорогу. 근데 길을 정말 아는 사람은 간단하게 잘 가르쳐 줍니다. А кто-то знает правильный путь, скажет сначала вот так, а потом так и все. 여러분, 신앙생활 복잡하게 할 이유가 없습니다. И то же самое, нам не зачем вести свою верующую жизнь так сложно. 왜요? 빌립보서 2장 6절에 예수 그리스도는 하나님의 본체라고 했습니다. Потому что в Филиппийцам 2.6 написано, что Иисус Христос есть образ Божий. 아멘. 어떤 분이 나에게 물어보시기를 삼위일체라는 말이 성경에 있냐고 물어보더라고요. Один человек спросил нас, есть ли в Библии о триединстве Бога? 있다고 했습니다. Мы сказали, что есть, конечно. 어디 있냐고 물어보고 Где? 빌립보서 2장 6절에 있다고 했습니다. Филиппийцам 2.6. 예수 그리스도는 하나님의 본체이시다. Написано, что Иисус Христос является образ Божий. 성경에 반드시 있습니다. В Библии написано, 예수님이 누구냐? кто такой Иисус? 하나님의 아들이시며 하나님이십니다. Иисус есть Сын Божий и есть Бог. 아멘. 구약 신약의 주인공입니다. Он является хозяином Ветхого и Нового Завета. 쉽게 말하면요, 역사의 주인공입니다. Другими словами, Он хозяин истории. 어제 잠깐 우리 집사람하고 어떤 사람하고 대화하는 걸 옆에 지켜봤어요. И я вчера слушала, как моя супруга разговаривала с каким-то человеком. 좀 그 사람은 이 지식이 굉장히 많은 사람. И это был очень умный человек, образованный человек, с кем разговаривала моя супруга. 단어 하나를 가지고도 이쪽에서 보는 관점, 저쪽에서 보는 관점, 뭐 이렇게 하면서 서로 대화를 하고 있더라고요. Но они разговаривали, и этот человек настолько был умный, что даже взяв одно слово, он может рассмотреть его со всех 4 сторон. 뭐 구약은 뭐 저 이스라엘 유대인들의 성경이었고, израильский народ в Ветхом Завете это израильский народ, и Бог выводил этот израильский 뭐 народ. 신약은 지금 그리스도인들의 성경이었다. Христиане, вот говорится о христианах там. 우리 집사람은 옆에서 어떻게 하면 그래도 그리스도 증거해 보려고 노력을 하고 있습니다. И моя супруга, она пыталась, чтобы он рассказать ему как-то все равно о Христе. 그 사람이 모르는 게 있습니다. Но есть то, что не знает этот человек. 그 말을 하고 있는 그 사람의 생명도 하나님이 주관합니다. Он даже не знает, что даже хотел он так и спорить, но и его жизнь тоже в руках Бога находится. 구약 신약의 주인공은 예수 Потому что 그리스도. хозяин Ветхого и Нового Завета это Христос. 역사의 주인공이십니다. Он является хозяином всей истории. 여러분 2012년도라는 이 단어가 그리스도 예수 그리스도를 기준으로 하여서 Мы сейчас с 2012년도. вами говорим, что у нас 2012 год. А с чего пошло это исчисление? Почему именно 2012 год? Мы знаем, что меня сошли намного больше. 세상의 모든 학자들이 모여서 지금 칼렌더를 하나로 만들어야겠는데 У нас есть, вы знаете, что календарь, который используется во всем мире. 정말 이 세상에서 가장 영향력 미친 사람을 기준으로 하자. И поэтому давайте сделаем календарь исчисления от того, кто является, от того, что который является самым важным, самым главным на этой земле. 그걸 기준으로 해서 지금 2012년도까지 왔다니까요. И исчисление сделано от рождения Иисуса Христа. И сегодня 2012 год. 예수 그리스도 기준으로 해서 2012년이 된 Иисус 거예요. Христос это критерий, из которого это исчисление времени. 즉 뭡니까? 역사의 Другими 주인공이십니다. словами, он является героем истории. 예수가 역사의 주인공이라는 확실한 증거가 지금 이 세상 우리가 쓰고 있는 2012년. Да даже то, что мы с вами используем 2012 год и говорим, что вот сегодня 2012 год, никто с этим не спорит, это и есть доказательство того, что весь мир в любом случае признает Иисуса Христа хозяином истории. 그 역사의 주인공인 예수님께서 지금 손을 내밀라고 해요. Сейчас написано, что Он исцелил руку вот этого человека, который имел святую руку. 그 한마디에 취해든 역사입니다. Написано, что Он сказал протяни, и через одно это слово исцелилась рука. 여러분 복잡하게 믿지 마시고 И потом не нужно думать, что верующий 예수 그리스도 한 분 아는데 모든 문제 해결되게 됐어요. Потому что, что если вы знаете одного только Иисуса Христа, то все ваши проблемы уже закончены. 아멘. 여러분 인생 자꾸 복잡하게 생각하지 마시고 그리스도 비밀로 해결된다고 믿으시기 바랍니다. Не нужно думать, потому что какие-то проблемы возникают. Да не проблемы дело, нужно знать, что ваши проблемы уже закончились. 아멘. 제발 신앙생활도 복잡하게 하지 마시고 예수 그리스도로 모든 문제 다 해결된다. И даже когда вы посмотрите свои проблемы, свою верующую жизнь, вы должны знать только одно, что все, Иисусом Христом, что все проблемы
тема уже закончились. 아멘. 예수님이 손을 내밀라고 했는데 그 손이 마른 손이 됐다니까요. Иисус сказал, протяни руку, и эта рука, она исцелилась. 그것이 사실이라면 우리가 믿고 있는 축복이 얼마나 크겠습니까? Если на самом деле то, что сейчас написано про этого человека с больной рукой, то тогда это истина, то насколько наша жизнь с вами благословенна. 아멘. 예수님께서 말씀 한마디로 병자를 살려내셨다면 우리가 지금 받고 있는 축복이 얼마나 크겠습니까? Если одним словом он сказал, протяни руку, она исцелилась, то насколько мы уже с вами получили великое благословение. 저는 이걸 어느 날 믿는 순간에 모든 문제가 해결받았어요. И в тот момент, когда я однажды, говорю, почти уверовал в это, вот с этого момента закончился. 저는 이게 믿어지지 않으니까 문제 가운데 어떻게 하면 인본주의를 써볼까 생각해요. Когда я мне в это не верил, тогда во всех проблемах я пытался человеческими мыслями и способами решить эти мои проблемы. 여러 가지 방법, 여러 가지 복잡한 거 다 И 사용해봤습니다. я использовал все способы, которые были, которые я мог придумать. 그런데 예수가 그리스도라는 이 한마디 믿음 가지고 모든 문제가 끝났어요. Но только тогда, когда я стал верить, что Иисус есть Христос, и с этой верой все проблемы закончились. 아멘. 이 한마디면 다 끝난 거죠. Достаточно только одного этого слова. 그래서 사도행전 3장 6절에도 자세히 보세요. Поэтому Деяния апостолов 3 глава. 뭐라고 합니까? Что там написано? 응가 그는 내게 없나니 내게 있는 걸 내게 주노니 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 가라. Деяния апостолов 3 глава написано. Злата и серебра нет у меня, что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарет, встань и ходи. 아멘. 안진뱅이는 이렇게 세우는데요. 금과 은으로 한 게 아니라니까요. Человек, который чревал матери, сидел, и у него не работали ноги, были парализованы, сказал, встань и ходи. 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸어라. Именем Иисуса Христа Назарет, встань и ходи. 아멘. 사도행전 8장 자세히 봐보세요. Деяния 8 глава. 그리스도 이야기하는데 그 이야기를 자세히 듣는 순간에 영적인 역사가 일어났어요. Люди, которые внимательно слушают слово или проповедь, они получают исцеление во время слушания. 현장에 이 구원의 확신을 모르고 사는 자들이 너무나 많아요. Очень много в нашей жизни, на самом деле, людей, которые еще не знают, что такое спасение. 심지어 교회 다니고 있는 사람들도 이 구원의 확신을 И 모르고 даже 살아요. многие люди, входящие в церковь, они не знают и не имеют уверенности в спасении. 어제 만남 식당에 가서 얼처구니 없는 소리를 들었어요. Вчера мы пошли в ресторан «Маннам» первый, и мы слышали такую удивительную вещь, смешную. 우즈베키스탄에서 어떤 순복음 교회 목사님이 오셨단 말이에요. С Узбекистана приехал какой-то пастор деноминации Сундугы, 그분이 이야기를 하더랍니다. и он говорит, 당신들은 죄인이다. вы все грешники? 참 어처구니 없더라고요. Когда он сказал, что вы не грешники? 우리는 죄인이 아닙니다. Вы сами не грешники? 아멘. 우리는 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 하나님이 성령으로 인쳤다고 되어 В 있습니다. Библии написано, что через Иисуса Христа мы получили освобождение, что Он на всех нас поставил свою печать. 정말 이 손마른 자가 누구냐? 이 바리새인들이요, 이 신앙인들이 그렇다는 거예요. И то же самое, посмотрите, человек, который имел высохшую руку, но фарисеи что говорили? Нельзя его исцелять в субботу. 오늘 정말 구원의 축복을 진정으로 붙잡는 시간 되시기를 Я 예수님. желаю, чтобы сегодня был день, когда вы могли на самом деле понять, что значит ваше спасение. 여러분, 제가 여러분에게 묻고 싶습니다. Я хочу спросить у вас, 혹시 여러분 인생에 아무 없이 살아가고 계신 분 계십니까? может быть, у вас в жизни нет никакого смысла и никакой цели в вашей жизни? 그렇다면 여러분에게 다가올 문제가 생길 것입니다. Если нет никакой цели, никакого смысла в жизни, тогда возникнут проблемы. 반드시 영육간에 병이 들게 돼 있어요. Тогда человек обязательно заболеет физически. 아무 의미가 없다. 왜 내가 살아가야 할지 모르겠다. 이런 분들은 정말 영한 이야기시기 바랍니다. Если человек не знает, для чего я живу на самом деле, я желаю, чтобы вы могли быть свои духовные глаза. 하나님은 분명히 여러분에 대한 계획을 가지고 계십니다. Потому что у Бога, несомненно, есть план на вашу жизнь. 그것을 찾아내도록 오늘부터 노력하시고 И 기도하시고 сегодня в молитве найдите этот Божий план. 틀림없이 있습니다. Несомненно, есть этот Божий план. 들풀에게도 계획이 있는데 하물며 여러분에게 계획이 없겠습니까? Даже на траву, которая сегодня появляется, а потом высыхает же сегодня день, есть Божий план. Неужели на вас нет Божьего плана? 오늘 여러분이 기도 응답을 못 받는 분 계십니까? Если есть люди, которые еще не могут получить это на молитве, 여러분에 대한 하나님의 반드시 분명한 계획이 это 있습니다. несомненно, что у Бога есть на вас тоже Божий план. 여러분이 죽은 자가 아닌 이상 하나님은 반드시 여러분에게 분명한 계획을 가지고 Если 계십니다. вы с вами еще не мертвы, еще не умерли, не пришли в Царство Небесное, значит, что есть Божий план на этой земле на вас. 그러면 여러분들이 그것만 찾아내시면 И 돼요. нам нужно найти только этот Божий план. 아멘? 찾아냈으면 우리는 그걸 보고 언약을 붙잡았다고 И 이야기합니다. когда мы найдем этот Божий план, это называется завет. 하나님의 언약이 분명하고 계획이 분명하다면 끝까지 놓치지 않으시기 И 바랍니다. тогда я желаю, что если вы найдете этот завет, то не упускайте очень сильно. 이 길이 진리의 길이 맞다면 여러분 끝까지 놓치지 마시기 Если на 바랍니다. самом деле это истина, то не упускайте
упускайте эту истину. 이것이 하나님의 분명한 계획이 맞다면 여러분이 그 언약만 붙잡으시기 바랍니다. Если это есть ваша истина, держите за эту истину до конца вашего. 어떤 상황이 와도 안 놓치시면 됩니다. Достаточно, чтобы какие бы ни были проблемы, ситуации вашей, чтобы вы не упускали. 그것이 우리의 성공의 비밀입니다. Это есть тайна нашего успеха. 아멘. 그러면 여러분이 뭔가 안 되는 부분이 있을 것입니다. Может быть, есть в жизни какие-то вещи, которые не очень хорошо получаются. 열심히 언약을 붙잡았다고 했는데 뭔가 안 되는 Вроде бы 부분이 вы 있어요. держите усердно за это, но что-то не получается в жизни. 그때는 반드시 여러분 반대길을 한번 И 찾아보세요. тогда вам нужно найти какой-то другой противоположный путь. 반드시 반대길에 하나님의 예배된 길이 있어요. Потому что есть путь, который Бог приготовил для вас. 하나님께서 이 길을 막는 데는 반드시 하나님의 분명한 계획이 있기 때문에 막으실 것입니다. Он закрыл вам путь, и что-то не получается, потому что есть другой его 그 план. 계획을 변경하시는 게 아니라 그 언약 안에서 하나님이 길을 예배해 И 주신 тому нужно 것입니다. искать не что-то другое, пытаться и то и это найти, а нужно именно найти тот другой путь, который Бог приготовил. 여러분이 언약과 하나님의 계획을 분명히 잡았다고 했을 때 그 길이 막혀 있다면 반드시 반대편에 길이 있을 것입니다. Если вы уже ухватились за завет Божий, и если ваш путь вдруг закрылся, тогда нужно найти другой путь, потому 정말 что... 여러분은 이제는 나가서 세상살이를 살아야 하십니다. И теперь, когда вы будете выходить в этот мир, вы должны быть ожесточать. 여러분이 세상을 살릴 수 있는 뭔가의 영적인 힘을 Это значит, что у вас должна 가지고 быть какая-то духовная сила, через которую вы оживотворяли этот мир. 이것이 중요합니다. Вот это важно. 여러분들 자녀 있지 않습니까? Ведь у вас есть дети. 세상 살아가게 된 자녀들이 무엇을 붙잡고 나가야지. Дети, которые будут в этот мир. За что они должны держаться, чтобы жить в этом миру? 근데 그들이 뭔가 모르게 힘이 없으면 두 가지 중에 하나를 선택하게 돼요. Если у детей нет духовной силы, тогда они обязательно будут выбирать что-то не то. 그 길을 같이 가서 타락을 하든지 아니면 낙오자가 되는 것입니다. 그들과 같이 가서 타락자가 되든지 아니면은 낙오자가 되게 되어 То 있습니다. есть, либо эти дети со всеми другими детьми, они так же будут, как и весь этот мир сейчас идти к грехопадению, либо они покинут вас. 틀림없이 이 두 가지에 걸리게 돼요. Несомненно, в этом мире только два пути, потому что... 타락을 안 하려고 하면은 낙오자가 될 것이고 Если они не захотят умереть, если захотят как-то выжить, то у них обязательно будут возникать эти психические... 낙오자가 안 되려면은 같이 갈 수 А для 있게 того, 되는 чтобы 겁니다. не стать таким изгоем, тогда 그렇게 вы должны 되면- будут идти с этим миром. 그렇게 되면 지게 되는 겁니다. И в любом случае они будут иметь... 그래서 우리는 이것을 이길 수 있는 힘을 기르셔야 하는 И поэтому нам 겁니다. нужно иметь духовную силу для того, чтобы их взрастить. 그게 두 번째입니다. Второе. 영적인 힘을 길러야 합니다. Нужно взращивать духовную силу. 오늘 여러분이 주일날 예배드리는 중에 영적인 힘을 얻는 날이 되시길 바랍니다. Я желаю, чтобы это было время, когда мы могли взращивать духовную силу. 그래야 엿새 동안 현장에서 이길 수가 있습니다. Когда в течение 6 дней вы сможете на местах действий иметь победу. 여러분이 이 주일날은 보통 날이 아닙니다. Потому что воскресенье это не просто воскресный день. 왜 잘했냐, 못했냐, 맞냐, 안 맞냐 그런 시비 거는 날이 Это 아닙니다. не тот день, когда мы должны с вами спорить или о чем-то ругаться, почему это так или нет. 유대인들이 안식일을 중요시 생각했습니다. Иудеи очень важно думали об дне субботе, о 그렇다면 дне 그 покоя. 안식일 날 안식을 얻어야 하는데 И поэтому они знали, что в этот день нужно найти мир и покой. 왜 손 마른 날을 고치느냐? И поэтому они говорят, почему же ты исцеляешь больного? 왜 밀을 타작했느냐? И почему же они кушают семена по дороге? 이런 말을 하는 날이 아닙니다. То есть это не тот день, когда мы говорим об этом. 이 날에 안식에 큰 힘을 얻으셔야 합니다. Это день, когда мы должны найти огромную силу. 오늘 성경이 이 말씀을 우리에게 И 가르쳐 сегодня в 주고 Библии 있습니다. говорится об этом. 주일날 뭘 해야 되느냐? Что мы должны делать в воскресенье? 영적인 힘을 얻는 날입니다. Это день, когда мы должны найти духовную силу. 어쨌든 여러분이 기도하고 말씀 붙잡고 힘을 얻어야 합니다. То есть через слово, которое вы слушаете, через Библию вы должны найти духовную силу. 그래서 여러분 주일날 조금 일찍 와서 И 기도하시고 поэтому приходите чуть пораньше для того, чтобы молиться и готовиться к богослужению. 녹펠로 아시잖아요. Вы знаете же Рафиля? 40분 전에 제일 먼저 와서 Он 기도. приходил за 40 минут до богослужения, садился на самом первом ряду и молился. 그 영적인 힘을 가지고 엿새 동안 현장 가서 И теперь, имея 컸습니다. эту духовную часть через богослужение, в течение всей недели он имел победу. 근데 우리는요. А что мы сами делаем? 2명, 3명 모여서 이야기 저야기 하고 계시고. По двое-трое собираются и говорят, разговаривают. 물론 모처럼 만나서 반가우셨겠죠. Ну, конечно, давно не видели, кто там не ходил уже несколько месяцев. 깊게 한번 앉아서 기도를 한번. Но нужно обязательно сесть и помолиться. 내가 이 날에 영적인 힘을 얻겠다. Для того, чтобы я сегодня получил духовную силу. 아멘. 그러지 않으면요, 우리가 세상 나가서 그들과 타협할 수밖에 없다니까요. Потому что если вы не будете получать духовную силу, тогда вы будете побеждены неверующими. 타협을 안 하고 그들과 같이 가지 않으려면 지게 돼 Для 있다니까요. того, чтобы не идти вместе с ними, вы будете постоянно препятствовать, тогда вы будете просто изгоем. 그래서 너희들에게 영적인 힘을 얻으라는 И поэтому вам 것입니다. нужно найти духовную
силу. 그걸 주일날 오늘 얻어내시기 И 바랍니다. поэтому духовную силу должны приобрести сегодня. 아멘. 정말 하나님이 우리에게 주신 이 영적인 힘을 얻는 날이 바로 주일입니다. И сегодня это день, когда вы приобретаете духовную силу. 그렇다면 알지 못하게 문들이 열리게 И 됩니다. когда, даже не зная того сами, у вас будут открываться двери. 아멘. 그런데도 안 되고 있습니까? И все равно что-то не получается. 저 사람은 되는데 왜 나는 안 У 될까? кого-то получается, у меня не 이런 получается. 분들 계십니까? Есть, может быть, такие люди. 갈라디아 2장 20절을 붙잡으시오. Галатам 2:20 тогда нужно будет ухватиться. 내 자신은 없애고 그리스도가 나타나게 하옵소서. Что не я живу, а живет во мне. 나 Христос. 때문에 모든 문제가 안 되고 있음을 알기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы могли познать, что ваши проблемы в вашей жизни из-за вас. 이 갈라디아 2장 20절만 진정으로 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. Чтобы это было время, когда вы искренне могли ухватиться за Галатам 2:20. 하나님의 시간표는 반드시 있습니다. Несомненно, есть Божье расписание. 나 때문에 안 되고 있구나. И не получается из-за меня. 복음적인 사람이 누군지 아십니까? Знаете, кто такой человек, который имеет Евангелие? 저 사람 때문에 안 돼. Люди говорят, вот из-за него, 내 와이프 때문에 안 돼. из-за моей жены не 내 получается, 자녀들 때문에 안 돼. из-за моих детей не 그게 получается. 아니라 나 때문에 안 되고 있구나. Это человек, который говорит, что это из-за меня не получается. 이 갈라디아 2장 20절만 붙잡고 나가신다면 여러분은 그리스도의 축복을 반드시 받게 Если 됩니다. вы только ухватите за Галатам 2:20, тогда вы получите благословение Христа. 아멘. 또 오늘 혹시 이곳에 병든 자 있습니까? Может, здесь люди, которые чем-то болеют, 굉장히 불안할 것입니다. поэтому не нужно бояться этой болезни. 조금만 아파도 우리는 불안합니다. Когда мы даже что-то у нас маленькое, не кричим. 그렇다면은 여러분이 정식 기도를 해서 성령 충만 달라고 И 기도하시고 потом, знаете, в определенное время, что Бог наполнил вас Духом Святым. 예수 그리스도의 비밀을 깊이 누리게 해달라고 기도하시기 Чтобы вы 바랍니다. могли глубоко наполниться Духом Святым и наслаждаться тайной Христа. 아멘. 하나님의 주신 힘을 얻기를 바라는 기도를 하시기 바랍니다. Молитесь, чтобы Бог дал вам духовную силу. 아멘. 정말 성령 충만 받으면 병은 낫게 되어 있습니다. Если вы получите исполнение Духа Святого, то вы получите исцеление. 영적으로 충만한 것뿐만 아니라 내 영혼에 역사하는 것뿐만 아니라 영혼 육간의 모든 질병이 물러가게 되어 Потому 있습니다. что Дух Святой действует не только в моем духе, Он также действует в моем теле, в моей плоти, Он также действует в моей душе. 그게 사도행전 1장 8절의 Это Деяние 오직입니다. 1:8 только. 오직 성령이 너에게 임하시라. Но вы приобретете сюда только если дает на вас Дух Святой. 아멘. 이 영적인 힘을 가지고 현장에 나가시고. Имея эту духовную силу, для того, чтобы вы могли выходить на место действия. 아멘. Аминь. 여러분들이 사람과의 관계에서 내 인품을 가지고 대하면 그 사람들은 낙심하게 되어 있어요. Если вы будете разговаривать с людьми, имея свою точку зрения, свой подход, тогда люди, которые общаются с вами, они будут разочаровываться, будут получать раны. 내가 이 교회를 이끌어가고 목회하는 과정에서 내 인품을 가지고 간다면 여러분은 시험될 것입니다. И, допустим, вот я сейчас веду, руковожу этой церковью, если я буду со своей точки зрения, со своими знаниями этой церкви, тогда вы будете получать искушение, вы будете обманываться через меня. 내 인품이 아니라 갈라디아 2장 И 20절. поэтому не моя точка зрения, не мой критерий, а именно Галатам 2:20. 나는 아무것도 아니고 그리스도만. Я самый главный, а только Христос. 나는 아무것도 아니지만 나를 구원해 주신 주님만 Несмотря на то, что я ничего из себя не представляю, но важно, что во мне есть Христос. 그 힘을 지금 이 순간 주일날 얻어내시기로 Я желаю, чтобы 예수님으로 эту силу вы могли приобрести сейчас, в это время. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 이 모든 것을 삶에 적용하시기 바랍니다. И все это нужно теперь применять в своей жизни. 이제는 끝난 것이 아니라 여러분의 삶 속에 이 축복을 적용하면 능력의 날이 반드시 오게 되어 있습니다. Если все это вы будете применять в своей жизни, тогда несомненно придет день, когда вы получите эту силу. 창세기 3장 15절에 언약을 굳게 붙잡은 사람이 누굽니까? Человек, который хватился за Бытие 3:15, кто это? 그게 모세입니다. Это Моисей. 모세가 그걸 기록했잖아요. Потому что Моисей написал Бытие 3:15. 이 언약을 굳게 붙잡고 깨달은 자가 아브라함이에요. Авраам, который понял этот завет, который хватился за него. 이 축복을 실제 삶 속에서 누리는 게 요셉입니다. Иосиф, который на самом деле наслаждался этим положением. 여러분이 창세기 3장 15절의 언약을 내 삶에 그대로 적용하시기 바랍니다. Я же, чтобы Бытие 3:15 завет вы могли применять в своей жизни. 그러면 매일매일 최고의 날이 될 것입니다. Тогда каждый день для вас будет самым наилучшим днем. 여러분의 삶, 여러분의 산업에 이 능력이 임하면 능력의 날이 반드시 오게 되어 Если 있습니다. ваш бизнес, если ваша семья свет этот день и это благословение, тогда вы получите победу. 아니 이게 무슨 말이냐? О чем это речь? 바로왕이 그랬습니다. Царь фараон. 야 무슨 소리 하고 있느냐? Он говорит, о чем это тут вы еще говорите мне? 또 지성인들이 그럽니다. И ему говорят его друзья. 망하기 전에 야 그게 무슨 소리냐?
О чем сейчас вы мне говорите? 출애굽기 3장 18절에 이야기합니다. 우리가 나가서 피해 제사를 드려야 하는데 바로양이 지금 무슨 소리를 하고 Мы 있느냐? должны выйти и служить Господу Богу, принести ему жертвоприношение. О чем это вы говорите, говорит фараон? 너가 미쳤구나. Вы зашли с ума, видимо. 진짜 인생을 모르고 복음을 모르는 사람은 예수를 제대로 믿는 사람 보고 미쳤다고 합니다. И вы на самом деле, люди, смотря на верующих людей, которые на самом деле правильно мотиват, говорят, что вы сошли с ума. 애굽은 종음이 있다가 망하고 지금은 존재하지도 않는 나라가 되었어요. Египет страна, вы знаете, что сегодня вообще происходит в Египте, да? Но в то время это была такая страна, которая была, завоевывала все страны другие, поэтому они думали, что в вечности они будут так жить. 그들이 이 비밀을 모르니까 하는 소리입니다. Из-за того, что они не знали этой тайны. 그런데 어린 양의 피를 여러분의 삶 속에만 적용하시기 바랍니다. Но нужно, чтобы в вашей жизни была кровь Агнца. 아멘. 모든 문제 어린 양의 피를 바르시기 바랍니다. И на все свои проблемы помажьте кровью Агнца. 아멘. 여러분이 깨닫지 못한 하나님의 놀라운 능력이 나타나게 하십시오. И тогда вы даже не сможете понять, откуда вот такая огромная сила пришла в вашу 많은 жизнь. 지성인들이 왜 교회는 복음 하느냐고 이야기합니다. Почему люди говорят, почему у вас в церкви постоянно говорят только о Евангелии? 그래서 여러분의 손자 손녀가 바벨론의 포로가 된 것입니다. И потому что не говорят об этом, поэтому ваши внуки и правнуки попадают в Вавилон, и поэтому они рабы. 많은 목사들이 왜 예수 그리스도만 이야기하냐고 И многие 이야기합니다. пасторы говорят, почему вы только говорите о Христе? Сколько можно говорить о Христе? 그 책임으로 여러분의 후손들이 지금 바벨론의 포로가 됐다는 것입니다. И это потому, что из-за того, что люди не говорят о Христе, поэтому их дети, внуки, потомки в Вавилоне находятся. 이걸 깨달은 사람이 이사야 7장 14절에 보니까 처녀가 잉태한 아들을 낳을 거니 임마누엘이라고 한 것입니다. Исайя 7:14 написано, что человек, который понял это, он написал, что Иммануил. 이 언약을 붙잡을 때 해방되었습니다. Когда они уходили за этот завет, они освободились из плена. 아멘. 처녀가 잉태한 아들을 낳을 것이 그 이름을 임마누엘이라. Все девы зачаты нарекут его имя Иммануил. 아멘. 이 복음을 여러분의 삶 속에 매일매일 적용하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы в своей жизни вы могли каждый день применять. 반드시 하나님의 능력이 나타나게 됩니다. Потому что, несомненно, снизойдет сила Бога в вашу жизнь. 아멘. Аминь. 여러분, 많은 사람들이 숨기고 있어요. Но очень многие люди, на самом деле, они не знают. 많은 사람들이 아닌 것처럼 살아가고 있습니다. Но они живут таким образом, как будто бы у них нету всего этих проблем. 여러분, 헬런 켈러 아시죠? Да. Как ее зовут? 헬런 켈러. Хелен Келлер, короче. Дилан, Килан. Сейчас. Нет. 그 부모 왜 안 나와? 그가 치료가 안 됐을까요? Она не могла получить исцеление. 부모가 자꾸 숨겼습니다. Потому что ее родители всегда прятали, что ребенок больной. 그 부모들이 자꾸 자녀를 숨겨놨습니다. Они не показывали этого ребенка. 그걸 선생이 알았습니다. И однажды учительница узнала, что... 그 선생이 끝까지 그 헬런 켈러를 붙잡고 치료를 했어요. И она до конца, эта учительница, она как бы, приходила к этому ребенку, и она пыталась его вылечить. 그런데 그 부모는 이야기합니다. И родители сказали, 안 된다니까요. нет, не получится, его нельзя исцелить. 우리 애는 안 돼요. Нашего ребенка нельзя исцелить. 너가 몰라서 그렇지 우리 아이 안 되니까 괴롭히지 말라. И поэтому они говорили этой ученице, вы просто не знали, что это за болезнь, это неисцелимость, поэтому не надо мучить ребенка. 그런데 그 선생이 언약 붙잡고 끝내 고치지 않습니다. Но и эта учительница, она держала за завет и до конца пыталась вылечить ребенка. 그 아이가 나중에 박사가 된 것이죠. И в конце концов этот ребенок стал профессором. 자꾸 많은 사람들이 부끄럽다, 창피하다 하면서 숨기고 있어요. Очень многие люди, они постоянно что-то пытаются скрыть и не показывают каким-то людям. 여러분 숨기지 마시고 모든 거 드러내시기 바랍니다. Для того, чтобы вы не прятали это, для того, чтобы вы все могли это открыть. 그 모든 문제의 치유 예수 그리스도. Потому что и эти проблемы, и эти болезни тоже исцеляются. 정말 오늘 인생의 최고의 날이 맞이하시기를 되시기를 예수님을 Я желаю, чтобы в этот день, когда вы получили самое наивысшее, 여러분의 인생의 지금 가뭄의 흑암의 역사가 무너지는 시간 되시기를 и 예수님을 чтобы это было 축원합니다. время, когда все силы тьмы и проклятия ваших семьях были бы разрушены. 그런데 문제는 뭐냐? Но что является главным? 우리 인간이 문제입니다. Что является главным? Главным является, что у человека остается духовная проблема. 조금만 축복받으면 딴짓하고 Если человек получает хотя бы немножко благословения, тогда он чем-то другим занимается. 조금만 편안하면 또 딴 거 붙잡습니다. Если у него в сердце приходит мир и покой, и какой-то достаток, 그게 его мысли уже о совсем другом. 그게 이스라엘 민족들. Это израильский народ. 그게 출애굽 때는 이스라엘 민족. Израильский, который вышел из Египта. 그 사사기 읽어보세요. Почитайте числа. 조금만 편하면 또 딴짓합니다. Как только
их жизнь налаживается, всё 조금만 становится 먹을만 хорошо. 하면 또 우상숭배합니다. Только у них появлялся достаток, тут же они начали заниматься идолопоклонничеством. 그때 베드로가 마태복음 16장 16절에 И 고백하는 것입니다. Матвея 16:16 Петр сказал: 저는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 얼마나 중요했더니 예수님이 이야기하잖아요. 바요나 시몬아 너가 복이 있구나. Сколько это было важно, что Бог сказал ему: блажен ты, Симон, сын Ион. 여러분이 정말 이것을 마음 한 가슴에 받아들이고 깨달은 시간 되시길 예수님을 Я за что сейчас вы могли 축원합니다. осознать, что это значит: блажен ты, Симон, сын Ион. 그때 예수님이 이야기하잖아요. Тогда Иисус говорит: 너는 베드로라 반석이 내 교회를 세우리라. и ты, Петр, и на сем камне я поставлю мою церковь, говорит Иисус. 아멘. Аминь. 염려하지 마시고. И поэтому не переживай. 왜요? Почему? 음부의 권세가 너를 이기지 못하리라. Потому что Иисус говорит, что врата ада не одолеют тебя. 두려워하지 마시기 바랍니다. Это значит не бойся. 왜요? Почему? 내가 너에게 천국 열쇠를 주노라. Потому что я дам тебе ключи Царства Небесного. 아멘. 아멘. 그걸 깨닫는 그날부터 하나님의 능력 최고의 축복이 임하는 시간이 되는 것입니다. Когда только вы поймете, что вы имеете ключи Царства Небесного, помазать Царство Небесное в вашу жизнь. 그걸로 다 끝난 것입니다. Значит, что все закончилось. 여러분을 통해 여러분의 가문을 살리는 자로 세우셨습니다. В вашем роду, в вашей семье Бог поставил вас человеком, который будет оживотворять свой род. 여러분을 통해서 이 세상 살린 자로 세우셨습니다. Он дал вам жизнь на этой земле для того, чтобы вы оживотворяли эту землю. 여러분이 받은 이 축복을 후대들에게 그대로 전달하시고 И для того, чтобы благословение, которое вы получили, вы могли передать своим детям потом. 요한복음 8장 44절에 저 마귀에 속아있는 저 자녀들을 살려내시고 А в Иоанна 8:44 написано: для того, чтобы вы могли спасать людей, которые очадами тьмы. 거기에서 우리 후대들을 해방시키시기 Для 바랍니다. того, чтобы наши дети могли получить освобождение. 공부시키고 오만 것 다 하면서 이 언약만 전달하지 않고 있는 사람들이 많습니다. Очень много людей, которые пытаются хорошо заботиться о своих детях, они их обучают, одевают хорошо, кормят хорошо, но не дают им самого главного. 영적으로 우리 후대들이 죽어가고 있습니다. Потому что наши дети духовно погибают. 고린도후서 4장 4절에서 5절에 보니까 이 사단은 세상 신이라고 되어 있습니다. 2 Коринфянам 4:5 написано, что сатана это князь этого мира. 요한복음 16장 11절 13절에 보면은 세상 임금이라고 되어 있습니다. А в Иоанна 16:11-13 написано, что он князь этого мира. 거기에서 해방 받을 수 있는 길 예수 그리스도. И пусть, чтобы освободиться от этого, только Иисус Христос. 아멘. 창세기 3장 11절 여인의 후손. В Деянии 19:7 женщины. 출애굽기 3장 18절에 어린 양의 피. Исход 3:18 кровь Агнца. 이사야 7장 14절에 임마누엘. Исайя 7:14 Иммануил. 마태복음 16장 16절에 저는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. Матфея 16:16 Ты Христос, Сын Бога Живого. 이걸 대충 알지 마시고 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. Я хочу, чтобы вы не просто поверхностно знали, чтобы вы ухватились как за завет. 여러분이 들어서 아는 게 아니라 정말 체험하고 능력으로 붙잡는 시간 되시기 Чтобы вы не 바랍니다. просто слышали эти стихи, а чтобы вы на самом деле познали силу этих стихов в своей жизни. 아멘. 이 네 개 성경 구절이 성경의 핵심입니다. 4 стиха, которые сейчас мы вам сказали, последние, они являются основой. 그렇게도 훌륭하게 살려고 몸부림치는데 왜 멸망합니까? Люди так пытаются жить хорошо, иметь богатство и так далее, но почему же в конце концов они терпят поражение в своей жизни? 그 훌륭하게 살려고는 그 방법이 틀렸다는 것이 아닙니다. Не потому, что их способ жизни неправильный, нет. 그분들이 이 영적인 문제를 모르고 죽어가고 있다는 Потому 것입니다. что они не знают, что есть духовные проблемы, которыми они связаны. 모든 인간은 최선을 다하면 된다고 이야기합니다. И люди часто говорят: если ты приложишь все свои силы, тогда у тебя получится. 그러나 되는 것이 있고 안 되는 것이 있습니다. Есть то, что получается, есть то, что не получается. 단 한 가지로만 되는 것입니다. Только одно может получиться. 요한복음 1장 12절입니다. 1:12. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀되는 권세를 주셨다고. Иоанна 1:12. А тем, которые приняли верующим во имя Его, дана будет власть быть чадами Божьими. 아멘. 이 언약의 말씀에 답을 얻어내셔야 합니다. Для того, чтобы вы могли найти ответ в этом завете. 권세를 주셨다. Написано, что я дал вам власть быть чадами Божьими. 아멘. 그렇구나. 내 안에 그리스도의 축복이 와 있구나. И что во мне уже есть это благословение Христа. 이 이유를 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. Я знаю, что вы могли ухватиться за этот завет. 여러분 절대 흔들리지 말고 낙심할 필요가 없습니다. И не разочаровывайтесь. 그 권세가 여러분과 저에게 와 있습니다. Потому что это у вас уже есть у вас. 아멘. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게
하나님의 자녀된 축복을 주셨다고 아니라 권세를 주셨다고 이야기해요. Написано, тем, которые приняли уверующим во имя Его, дана будет власть чадным Божьим. Она уже дана вам. 내가 너희를 부르는 것은 귀신을 내어주는 권세도 있게 하려 함이니라. Я призвал вас для того, чтобы вы могли изгонять бесов. Аминь. 권세가 뭡니까? Что такое власть изгонять бесов? 여러분, 권세와 권능은 다릅니다. Власть и сила – это разные вещи. 지금 우리 인나전도사가 통역하고 있는 것은 능력, 권능입니다. Ну что, допустим, вот человек иначе и переводит нам, это потому, что у него есть сила. 근데 대통령이 내일부터 너는 외교부 장관 해라 하면은 권세입니다. Но если с завтрашнего дня президент нашей страны назначит меня руководителем, допустим, какой-то организации, тогда это будет мое духовное положение, это будет моя власть. 권세는 위에서부터 То 내려오는 есть 거예요. власть надается сверху. 하나님의 자녀는 축복은 내가 만드는 게 아니라 위에서 내려오는 권세입니다. Власть, которую мы имеем, это не моя власть, власть это, которая дана нам Богом. 이 축복을 내 걸로 만드는 것을 보고 권능 받았다고 하는 것입니다. Когда вы эту власть делаете своей, тогда у вас есть сила, значит. 같지만 다른 말입니다. Вроде бы власть и сила одинаковые 이걸 слова, но 보고 несколько разные. 성령 충만이라고 하는 Это 것입니다. называется исполнение Духом Святым. 정말 여러분 오늘 진짜 최고의 날이 되시길 예수님으로 И мне 축원드립니다. Иисус представится, чтобы это было моим. 여러분이 이 답을 얻어내고 오늘 나가시기 바랍니다. Чтобы сегодня вы нашли этот ответ. 아멘. 움직일 수도 없고 희망 없는 인간을 향하여 우리 하나님께서 능한 손을 펴서 일으켜 세우셨습니다. И Господь человеку, который с самого своего рождения страдал рукой, у него было высохшее, он сказал ему просто протяни свою руку. 그 말을 알아들어야 예수님은 하나님의 본체라는 말, 성경의 말씀을 이해하는 것입니다. И когда мы понимаем, что значит протяни свою руку, можем познать, что когда нам говорят, что Иисус это есть образ Божий. 그 말을 알아들어야지만이 나는 길이요 진리요 생명이니 누구든지 아버지께로 올 자가 없다는 것을 알아둘 수가 있는 Только 것입니다. тогда мы сможем понять, что значит я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через меня. 움직일 수도 없고 희망도 없는 그 인간에게 하나님의 능한 손을 펼친 그 말을 듣는 사람이 나를 본 자는 아버지를 보았다는 말을 알게 되는 것입니다. Человек, которому было сказано протяни свою руку, человек, который понимает, что означают эти слова, он понимает, что означает исцеление для этого больного человека. 오늘 여러분이 이 말씀을 이해하지 못하고 나간다면 오늘 여러분은 실패할 것입니다. Если сегодня вы не поймете слово, которое вы слушаете, тогда вы будете сегодня день иметь поражение. 바리새인들이 죽어가고 있으면서도 깨닫지 못합니다. Фарисеи даже на самом деле умирали, но не могли понять это слово. 손 마른 자가 손이 펴졌지만은 깨달지는 못했어요. И даже человек, у которого высохшая была рука, исцелился, он тоже не мог это понять. 안진뱅이가 일어나 걸어갔지만 이걸 깨달지 못했어요. И хромой, который исцелился, шлеоматер, он тоже не мог это понять. 그것뿐만 아니라 이 말씀이 성취되었는데도 못 깨달았어요. И даже свершилось слово, которое было запрочено, и то люди не могли этого понять. 못 깨달은 사람의 특징이 뭔지 아십니까? Особенность людей, которые не могут понять. 아직도 하나님을 믿지 못하고 있는 것입니다. Это значит, что они просто еще не верят в Бога. 집안이 다 멸망하고 망하고 있는데도 믿지 않습니다. Даже несмотря на свою семью, где они столько много проблем, они не могут верить в Бога. 가정이 다 깨지고 자녀가 망해가고 있는데도 믿지 И 않습니다. даже дети, допустим, у детей очень большие проблемы, но они все равно не верят. 뭐가 그렇게 믿을 게 있습니까? То есть тогда во что же они верят? 이게 문제입니다. Это проблема. 하나님은 지금도 살아계십니다. Бог и сейчас живой. 아멘. 그 하나님의 능한 손을 우리에게 펴고 계십니다. Написано, что своей правой рукой Он держит нас. 그 하나님의 우리 인간의 모든 근본 문제를 해결하시고 Написано, что Он решил основные духовные проблемы. 지금도 부활하셔서 성령으로 우리와 함께하고 Сейчас 계십니다. воскрес и пребывает с нами Духом Святым. 그 언약을 믿음으로 붙잡으시고 И нам нужно держаться за этот завет. 아멘. 예수님이 손을 내밀라고 해요. Иисус сказал, протяни свою руку. 여러분 감추지 마시고 내미시고 И поэтому, если есть у вас что-то не нужно, это прямо. 여러분의 문제 여러분이 해결할 수 있는 거 아닙니다. Ваши проблемы вы сами не сможете решить. 하나님 앞에 내놓으시기 Их нужно 바랍니다. отдать Иисусу. 부끄러워 창피하고 숨기지 마시고 내놓으시기 Их 바랍니다. нужно им прятать, нужно отдать. 여러분이 가지고 있는 여러분의 자신의 영적인 문제 하나님 앞에 내려놓으시기 Духовные 바랍니다. проблемы, которые вы имеете, вам нужно их отдать Иисусу. 그때 치유의 역사가 Вот 일어납니다. тогда будет исцеление. 아멘. 여러분은 구원받은 사람. Потому что вы люди, которые получили спасение. 여러분은 그리스도의 능력을 가지고 있는 사람. Люди, которые имеют силу Христа в своей жизни. 그렇다면 여러분의 모든 질병은
치유받게 되어 있습니다. И поэтому тогда все ваши болезни исцелятся. 그게 사실이라면 여러분의 모든 문제는 해결받게 Если 되어 это истина, значит, 있습니다. и все проблемы ваши решатся. 주님께서 능한 손을 펴서 여러분의 경제를 붙잡고 계십니다. Потому что Господь своей правой рукой держит финансы, ваши 주님께서 финансы. 능한 손을 펴서 여러분의 모든 가정을 붙잡고 И 계십니다. потому что правой рукой держит ваши семьи. 주님께서 능한 손을 펴서 여러분의 산업 현장을 붙잡고 И 계십니다. руководит вашим бизнесом. 그렇다면 여러분 내려놓고 손을 내미십니다. И поэтому я желаю, чтобы вы могли, как Иисус, протянуть эту руку. 예수 그리스도의 능한 손을 여러분의 가정에 있기를 예수님으로 Имя 축원드립니다. Иисуса Христа, желаю, чтобы Божья рука всегда пребывала над вашими семьями. 여러분의 자녀와 여러분의 가정과 여러분의 산업 현장에 이 하나님의 능한 손이 있기를 예수님으로 Иисуса 축원드립니다. благословляю, чтобы Божья рука пребывала над вашими семьями, над вашими семьями, вашими бизнесами. 아멘. 나의 관심이 어디 있습니까? Поэтому на чем мое внимание? 예수님의 관심이 어디 있었습니까? На чем внимание было Иисуса Христа? 예수님과 우리의 다른 점. И разница между Иисусом и нами. 나의 관심은 어디입니까? На чем мое внимание? 정말 그 관심에 여러분의 응답이 오게 돼 있습니다. И тогда на чем ваше внимание, на то и вы получите. 정말 여러분의 교회에 관심이 있다면 교회의 문들이 열릴 것입니다. На самом деле, если ваше внимание на церковь, тогда откроются двери. 정말 여러분의 전도와 선교와 경제 기적에 관심이 있다면 반드시 그게 응답이 옵니다. Если у вас есть внимание на миссионерскую проповедь, то, несомненно, вы получите такой ответ. 오늘도 여러분의 모든 관심이 예수님의 관심에 방향 맞춰 나시기를 예수님으로 И Иисус 축원드리겠습니다. благословляет, чтобы ваше внимание было внимание. 아멘. 기도하겠습니다. Будем молиться. 살아계신 하나님 아버지 은혜 감사합니다. Отец Небесный, благодарим Тебя за благодарность. 오늘 인생의 최고의 날이 되게 하옵소서. И сделай так, чтобы сегодня был самый наилучший день. 오늘 예수님의 관심이 나의 관심 되게 하옵소서. Сделай так, чтобы внимание Иисуса было моим вниманием. 언약적인 관심으로 회복되게 하시옵소서. Благослови, Господь, что могли восстановиться в заветном внимании. 이 세상을 살아가게 영적인 힘을 기르게 하시고 Благослови, чтобы мы имели духовную силу, то, что ждет от 가지고 Него. 있는 모든 연약이 정말 내 삶 속에서 적용되게 하옵소서. Чтобы мы могли принять завет в нашей жизни. 그래서 그리스도 이름으로 승리하는 삶이 되도록 역사해 Чтобы именем Иисуса 주시옵소서. Христа мы имели победу. 예수 그리스도 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа. 아멘. 성경 받는